Всем приветики. А что делать, если звук слишком тихий? Вот если, например, громкость выкручена уже на максимум, а звук все равно слишком тихий. Ну вот, например, вы слушаете звук? Нету пимичи, а кирпичи. Утекай и течи. И вам кажется, что он тихий. Что делать? Но это для тех подойдет, у кого диспетчер Realtek, потому что, я не знаю, можно ли так делать с другими звуковыми картами, но в диспетчере Realtek так можно. И вот мы нажимаем на этот самый диспетчер Realtek, у нас открывается окошко, то есть в трее вот у нас есть такой значок, коричневого динамичка, и на нем написано диспетчер Realtek, кликаем по нему два раза, вот если закроем сейчас, и здесь кликнем, у него он просто был уже открыт, то у вас откроется такое окошко, в нем будет написано диспетчер Realtek HD. Переходим на звуковой эффект. И здесь можно нажать тон компенсация. И здесь написано, при тон компенсации устраняются различия громкости с учетом особенностей человеческого восприятия. И нажимая на эту функцию, сюда ставится галочка, и звук меняется. Вот, например, можно послушать, потом поставить галочку. И еще можно поставить здесь джаз. Ну или какие-нибудь другие параметры, но джаз как-то само лучше влияет. Вот, например. Не лечи меня, не включай врача, просто давай молчать. Сигалета до ветра, джинчи гитара до утра. От добра к добру, от тебя к тебе, в темной комнате. Такая лайф. Ну вот, как-то так оно работает, ну то есть видно, что оно реально влияет на звук. Нажимаешь, оно становится громче, намного громче. Ну а это уже по вкусу, мне больше джаз. Вот именно на голос, чтобы лучше слышать голос, подходит больше джаз, конечно же. Хотя можно, например, вокал попробовать. Ну, например, вот, даже без тон компенсации. Life, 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 life. Меньше пейна, больше true. Я уехал на войну. Ты обрываешь провода. Спрячь мои следы, вода. Переделал, перебил, не прощая. Ну, то есть, как-то так. Даже, хотя, возможно, вокал в каких-то моментах лучше даже будет. Хотя, это правда вокал. Вот. Как-то так. На этом все. Всем покедова.